Михаил Валегов. Стук. Стихи. Не стоит ни гроша, но долбит сук небесный ворон, и взмах крыла, чуть не спеша, вдруг разметает строчек ворох. Сменил перо на ручку, жизнь наизнанку, подпись снизу, не понят, брошен. Злая тучка затмит талант судьбы капризом. Здесь между строк пушистый кролик не пробежит к тебе на милость. И только ворон бьет до боли, ни рифму, нет, но сучью гнилость.